Volkswagen Tiguan 2019 года. Если у кого идет скрип задней подвески, то смотрите. Многие пишут, что это втулки стабилизатора. А оказывается, лично вот у меня скрипели стоечки стабилизатора. Вот эти вот. Они сделаны из какого-то композитного материала. Вот, выглядят как пластмассовые. Пришлось их откручивать. Значит, выкрутил их, снял. Вот. И оказалось, что скрипит палец с шаром. Снял аккуратно пыльник, набил туда смазки, поставил. Все, скрип прошел. Теперь езжу, радуюсь. Так что, если у кого скрипит задняя подвеска на Тигуане, ну, кроме втулок, смотрите вот эти стойки стабилизатора. Может быть, дело в них.